открой мне. Шакал. Смотри, там еще один! Снимай! Ой, ничего, не бойся, не бойся, ничего тебе не сделал. Видишь, я опускаю оружие. Не бойся, не бойся, ничего не сделал. Мужик ты или нет? Сколько вас? Серое небо с нависшими тучами, снова готовлю врагу неминучую, жду с утра. Дождь заливает глаза мне и оптику, в этом краю давно нету синоптиков, вот беда. Сильно знобит, СВД в руках прыгает, не шевельнуться и рук ног не вытянуть мне. Лишним движением выдать себя нельзя, право на промах на этот раз у меня нет. Как божий день, мне понятно задание, цель вычисляла разведка заранее год. Столь птица важная, этот мой кандидат, и сюда прибыл, конечно, не отдыхать он. Как на ладони комки иорданские и бородатые рожи арабские, но нет того главного, что я так жду с утра, не появляется никак мишень моя. Черт, прости, Господи. Крутит суставы,
и все уже затекло, но контролирует мой первый ПСО. Все. Я как пружина, и нужно лишь, чтоб на миг в линзе прицела мелькнул загорелый лик его. Того, чья жизнь в моих крепких мужских руках, и не спасет его даже сам Аллах. Нет. Примет сегодня свою неминучую этот араб под чеченскими тучами смерть. Я черный ангел, потемки моя душа, особняком всегда держатся снайпера, знают все. Ведь каждый свой выстрел, как в страшном, кошмарном сне, вижу я посланную мною смерть в свой прицел. И оттого на душе часто муторно, видеть не хочется рядом никого, не уснуть. Мне по ночам и волчонкам скулит душа, лица врагов убиенных встают в глазах. Жуть. Серое небо с нависшими тучами, снова готовлю врагу неминучую, жду с утра. Дождь заливает глаза мне и оптику, в этом краю давно нету синоптиков, вот беда. Зато полно всякой швали и нечисти, что вновь хотят здесь большую войну разжечь, да никак. А потому что и в холод, и в дождь, и в зной, нелюбим мы посылаем к себе домой в ад. Нависшими тучами снова готовлю врагу неминучую, жду с утра.